Вот. И как тебе впечатление от этих статуй и этого всего остального? Изумительно. Ты даже такое русское слово знаешь. Хорошо, Прикинул себя. Вот смотри. Так, где мы? О, мы пришли здесь. Вот. Вход, вот, вход, вот. да. Мы, мы вот здесь. Вот статуя. Статуя, да. Хорошо. Я идем. Обелиск прям как, как в С -С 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 США. И они еще говорят загнивающий запад. Они, они тоже ничего. Не... Угу. Да, это большой камень. прикинь, сколько ее, ее, оттесали. Ну смотри, обелиск есть, как в Вашингтоне, как в Вашингтоне возле белого, в возле ц... монум... а, в монумент в Вашингтоне, это бы назвали монумент не, она называется монумент какого-то их президента. Там президент, памятник президента. И э, цей. Игара Рашмар, Рашмор. Там президент. У них цей. Тоже та же самая а, Америка. Они еще говорят, занимающий запад, занимающий запад. Охренеть. Разницы вообще нету. Ну, ну да. Ну, не нам, блин, заступить.

Оттуда лучше будет Бач, как чак как часы работают большие. Як сонячный годиник працює, видишь? година, угу. тут оставиш розмітки і маємо в маю. Байдеш, вот якраз. Ну, дванадцатая це було тут. Ну, там воче якийсь лежить чувачок. Церковь какая-то. Зараз селфі зробимо. Хорошо, але селфі оттуда, щоб його лицо було винне. Преская крепость. Ну типу тут все було довкола, але вони зірвали. І тепер пам'ятник це. Як вони знищили цілу крепость?

Молянськ, Мурманск, Тула, Керч, Київ, да, Москва, ось для чого. Киев біля Москви поставили. Ну, біля Мінську це добре. Ми родичі. Ну, от Москву, той список треба винести. От, Наша сфотка. Да е, все. Шкинька была брела. Типа она была вот так. Ирония доли. Немцы на память на, русских, на, русском, на памятках. Все ебата. Стояла насмерть слава героям. старі іронія долі. Німці на пам'ятках російських воїнів. <соць> а це підйом, так? Да? Короче, идем десь, идем десь туда. Пойдем посмотрим, что Только что слушал, короче, что, Я Да. Ну? Сказала... сказывала про то, что... Де... Де выпустил... Сто памятник памятников в свете. И вот здесь входят в посуду. Да. А? Ну а скажи, цены уродские? я вже не вхожу. Подивися тепер фотку. Що фігово сфоткав? Подивися тепер фотки. Що фігово? Подивися їх. Вони засвічені. Це що засвідчені? Хоча нормально, може бути. Бачиш, як їх це Дуже чіпає, а те як вони Львів називають Бандерівським. І ще купа всякого... Нормально, це ж Львов, це Бандеровце. Давай високий. Тут не туризм, тут ні туризні, тут брестівців нема. Де за високом? Я ще надвилося місце, это освободите он помирает освобождает изуродовали камень это мое мнение Рашмор і, і зробили в себе копію, Не, не особо успішно. що там в казармах? Все. Там танки не бачу.